Если у вашего ребенка нет каких-либо других признаков воспаления, нет температуры, нет соплей и лишь раздражающий ночной кашель будет всю семью по ночам, то обязательно досмотрите это видео до конца. Я вам расскажу, что же происходит с организмом в этот момент. Меня зовут Элеонора Никитина, я врач-остеопат и специалист по китайской медицине. Итак, с 3 до 5 часов утра начинается активность меридиана легкого. Именно он и заставляет ребенка начинать кашлять, или же в этот период может происходить обострение бронхиальной астмы или же НРС. Для того, чтобы убрать этот симптом и самое главное научиться и помочь организму саморегулироваться в этот момент, используйте активизацию всего лишь одной зоны в течение нескольких дней. А о том, как найти эту точку, я расскажу уже в следующем Reels. Подписывайся!